Шановні друзі, а ми продовжимо програму Новий день. І зараз ті гості, яких з нетерпінням я точно це знаю, чекають і наші дорослі, і найменші наші глядачі, тому що наші е чотирилапі друзі ніколи нікого не залишають байдужими саме своєю вірністю і найкращими. Рухом своєї душі найкращими її якостями миколаївські кінологи разом зі своїми чотирилапими вихованцями у нашій студії. І я вітаю Олена Троян, голова Миколаївської обласної громадської кінологічної організації. Доброго ранку, Олена Хайлівна, і Руслан Зосенко. Вітаю вас із таким Доброго. чотирилапим другом. Дякую за те, що ви знайшли час у, у наш у вашому напруженому житті. І завітали до нашої програми для того, щоб поділитися е, інформацією і корисними порадами, а також е, подарувати нам чимало приємних емоцій у спілкуванні з живою природою. Дякую вам. Представте нам, будь ласка, ваших чотирилапих друзів, Олена Михайлівна. Ну, у мене представлена отечественна порода Чорного тер'єра, яка була виведена уже після Великої Отечественної війни. Хотя есть такие документы о том, что она была выведена именно немцами вот, для охраны концлагерей. Да, ну во время Великой Отечественной войны. Вот. Это у меня черный перьер Несси. Вот. Ей три с половиной года. Вывезена она со Львова. Вот. Появилась она у меня, когда я была 2 года. Ну, в общем, она вошла в нашу семью, как будто бы с нами и жила. Стала надежным другом да, да, да. и защитником. И защитником. Так, да, какие ну, у можем... тебя, Настя, какие у тебя зубки? А зачем тебе такие зубки, да. Настя? А где ваши глазки? А где ваши глазки, Настя? Да у нас все видно, мы все видим и сторожа. Собака она была для, именно для охраны, так как тут было очень много намешано э, на, на разных служебных пород. Она из этих пород взяла самая лучшая Тут и Резиншнауцер, и Ротвейлер, и Эрдельтерьер, и Ньюфаундленд. То есть она все эти спасательные, охран, охранные и э, ну, как вам сказать, служебные качества, она все в себя, эта порода все в себя несет, поэтому она до сих пор не сходит, как говорится, с, с подиума. Да, с подиума. Собака очень экзотическая, и чем она удобна, то, что она не линяет. Вы всю нам информацию подали. Ну да, в двух словах, да, получилось, рассказала больше, чем У нас есть еще герой нашей программы. Боже, какие глаза. Руслан, расскажите о своем питомце. Это, это Гера, девочка. Сколько в, этом, лет? в этом месте заработала чемпиона Украины. Сколько лет? Два года. Два года. Да. И уже чемпион Украины. Она умничка, она уже мама. Была. Это была, да. Значит, это порода, которая в свое время была, ну. Завезена от немецкой овчарки, потом она обрусела, скажем так. То есть ее завезли в Советский Союз и эта порода была выведена для более жестких условий в наших краях. И вот это восточноевропейская овчарка. Вот она, мне кажется, волнуется. Я конечно. могу, но она без намордника. Я могу спокойно вот да, рядом конечно. с ней находиться. Это добрейшая, добрейшая собака, да? добрейшая. внучка два года. Они с ней целуются, обнимаются, то есть вопросов нет. А чего не рекомендуется рядом с таким животным делать? Махать руками. Совершенно верно. <свят> Махать руками не надо, потому что они воспринимают это как агрессию. А если, то есть, если... если спокойно к ней подходить, без вопросов. Также она э, живет в частном доме, она охраняет дом, то есть она не на привязи. То есть она знает, если чужой, она... тож реагуйте, естественно, не стійте своїльно, а наоборот лащиться кнім. Тож. Спасибо, вы представили, мы познакомились и с вами и с вашими питомцами, а теперь я бы хотела обозначить тему нашей беседы. э вчера 28 жовтня в Україні відзначалося 70-річчя від дня визволення э, нашої э, України від німецько-фашистських загарбників. І ми вже говорили про те, що на варті кордонів, э, Стояли поруч із солдатами разом із мирними жителями, які е, своєю діяльністю наближували перемогу. Е, стояли на варті і собаки. І сьогодні хочемо знову про це поговорити. У вас є інформація, поділіться нею із нашими глядачами. Значу, в воєнне час, в час початку війни, вместе з пограничниками овчарки, Ну, собаки приняли первые бои, которые служили на границе. Вот такие подобные собаки? Такие, подобные, да. Также они участвовали в разминировании, помощь медикам, помогали, скажем так, подносили раненым медикам, ну, бинты. вытягивать доп... раненых? Помог... Помогали вытаскивать раненых, да. Скажите, вы можете научить свою собаку ось таким подобным вправом? Да, конечно. Она ж для этого предназначена. Чого ви свого, улюбленця? Чего вы навчаєте своего улюбленца? Чего учу? Любви в первую очередь. Для того, чтобы она была социально, скажем так, спокойной. То есть я могу с ней вот, как сейчас выйти в город и. Она... в студию. Да, она... Тут не, не просто люди, не все выдерживают эту обстановку. Есть гектарии, люди, которые держат на цепи, камеры. те, ну, скажем так, немножко они не привучены к этому. Я стараюсь ее приучить так, чтобы она и, и охраняла, и в то же время была с людьми по-людски, скажем так. Ну, вот элементарные команды, вот она, допустим, там послушание, она обучена. У нас в клубе обязаны собаки служебных пород проходить, ну элементарное послушание. Ну, уже потом, в дальнейшем, когда есть послушание, уже и защиту. Да, Гера, она у нас что умеет? Лежать, сидеть? Что у нас умеет? Мы можем барьер ей показать. Беру. Ну, барьер не будем. Нет, барьер не будем, но <реку> лежать она сидеть может. Гера, лежи. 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 Молодец. Молодец. Боже, я коротко не Хорошо. хорошо. Гера. А скажите, пожалуйста, Лежит. в какие-то такие экстремальные ситуации вы попадали с Герой, чтобы она вас выручала? Но я уже поняла, что э, выховую внучку сама Гера. <laughs> помогает. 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 Да. Ну, в экстремальных не были, так что... в юный век. Да, ей еще два года, поэтому она, mm -hmm. скажем, только научилась чему-то. Mm -hmm. ну, от чего причем? ваша подруга может вас защитить? Ну, от нападения от всего, скажем так. Ну, охраняет, охраняет и здание, то есть ну, дом, территорию свою, и также хозя... Хозяеву. То есть даже в случае нападения там, человека или какой-то собаки, она сразу на защиту становится. Олена Михайловна, расскажите, у вас, я знаю, велика Семь. добирка информации Семь. про то, как uh, четыре лапы, друзья, рятували жизнь uh, людей в час военных действий. Ну, у нас Украина а, была освобождена с января 43 -го года по а, октябрь. октябрь 44 -го года была освобождена именно Украина и достойный вклад внесли, конечно, наши четвероногие друзья. Бой под мы рассказывали уже об этом. Вот есть собаки, а, которые а, поставлены памятники есть собаки, которые вошли в легенду кинологии. Вот, например, как немецкая овчарка была такая вот, Джульбарс, так она разминировала более 7,5 тысяч фугасов и боевых заложенных, а самая зарядов, да. зарядов, да. А самое, что вот выдающаяся, за что ей как говорится, она вошла в легенду э, военных действий, э, она разминировала могилу Тараса Шевченко. Вот, это вот тем, что вот она прославилась. Вот. Значит, выдающийся вклад еще ну, были таких шотландская овчарка Дик. Вот, это собака, которая тоже вошла в легенду. Вот, она нашла фугас в две с половиной тонны. Вот, это вот собаки миньоры Были такие собаки, как санитар Мухтар, который вывез более 400 раненых из поля боя. Вот. Был еще у нас такой обыкновенный дворняга Джек, который брал, он был разведчиком, он брал языков в плен. То есть это очень много помогало продвижению вот, к победе, потому что знать информацию врага, это было немаловажным вкладом. У нас было протянуто, более, разминировано более половиной тысяч квадратных метров собаками-саперами. Вот, то есть это большая, ну, большой вклад, то есть сколько было спасено жизней. Еще у нас был такой пес-дворняга, була, була, Булава, вот такая интересная у него кличка. Он спас своего хозяина от контузии и вынес более 400 раненых с полем боя. То есть это, ну... Вот такая непомерная заслуга, кропотливый такой труд. Причем были очень такие страшные такая служба у собаки. Это собаки-подрывники танков. Это собаки камикадзе, которые погибали под железными машинами. Это, машинами да, потому что они несли взрывчатку, они не боялись кидаться под танки когда он был в движении, вот это очень громыхающаяся огромная техника, стреляющая, собаки были бесстрашны, бесстрашны во всем. Они и кидались в амбразуры, захватывали, тоже вот обезвреживали точки когда в бункерах сидели ну, немцы вот то есть без их помощи ну, было бы больше потерь мы бы в любом случае победили но было больше потерь вот а так как они вот, помогали на уровне солдатами вот, несли службу для освобождения нашей украины страны скажите сейчас в украине развивается кинологическая служба ну немножко было после развала союза, немножко это было упущено. У нас развалился, как говорится, Дусав, именно где были сосредоточены все служебные собаки. В данный момент сейчас опять потихонечку все объединяются, объединяются все украинские общества, все украинские общества входят в международные. Вот. Задачи и цели не только выводить красивых породных животных, но и в первую очередь, чтобы они не забывали нести службу, для которой они были предназначены. У нас в клубе для этого проводятся обязательно проводятся дрессировки собак независимости от породы, потому что даже а, вот маленький Йорк, свергшнауцер, маленький Йорк, это все собаки, которые могут привести, да, помочь а, даже в военное время, а, вот или в, в, в чрезвычайных положениях могут принести пользу человеку, как, допустим, поиск людей под завалами, вот, потерявшихся а, людей и детей в лесу. Вот, то есть это, а я уже молчу о а, а, на, на, поиске наркотических и взрывных устройств, ну, в таких как аэропортах. Вот вы правильно заметили, что цверкшнауцер, он как раз и применяется а, вот, именно к розыску. У них очень высокий нюх, они маленькие, их не боятся, они именно разыскивают очень хорошо наркотики. Вот, и, и очень хорошо разыскивают наркотики это спаниели. Вот в милиции используют этих собак именно для розыска ну, наркотиков. Сейчас это ну тоже злободневная такая тема. Елена Михайловна, вот вы пришли с Несси. скажите, пожалуйста, вы в экстремальной ситуации. Попадали, была ли помощь со стороны собаки? Ну, хочется сказать, что все-таки собака это волк, и в ночное время они более бдительны, у них проявляются именно в ночное время как раз именно охранные качества. Вот, если она хоть и добрячка, она всегда лежит до смерти, но ближе, чем 5 метров она не разрешает вечером ко мне приближаться. То, то есть, есть вы априори не можете попасть да, в Да, да. И причем она ходит гулять с борзыми, с мопсами, вот. И она заводит всю стаю. То есть если кто-то вечером приближается, то она начинает бухтеть и начинает бухтеть тогда уже вся стая. Ну, борзые не бухтят, бухты, борзые только настораживаются. Вот. Ну, она вот заводила всех то, что я за нее, как говорится, уверена, вот что она, как говорится, врага не пропустит. Дякую вам за то, что вы завітали до нашої студії, за ваші цікаві розповіді і корисні поради. Скажіть, пожалуйста, як виховати верного друга в своїй родині? Четыре друга, Руслана? Ну, скажем так, первое это в любви. То есть, если я считаю, что если взял собаку, то ей надо заниматься не так, а бы, чтобы, чтобы она я взял вот у меня породи породистая собака, которая галкает. Ей надо заниматься, с ней надо общаться как с человеком. Она, ну, это грубо говоря, у них вот у овчарок это мозг примерно полутора-двухлетнего ребенка, который понимает, а сказать не может. Ну вот примерно вот так. Поэтому... Она зараз на вас она выручивана крута. Все. Она все сразумела. Елена Михайловна. Я хочу сказать, что заводя животное, надо это делать обдуманно. Это не игрушка, не живая игрушка. Это игрушка, которая вам должна платить тоже любовью. Если вы ее любите, она вам оплатит тем же. Но надо рассчитывать ваш возраст, надо рассчитывать породу собаки, потому что иногда люди немножко не ну, недооценивают свои силы. Вот очень часто берут детям собак. Вот, ну, дети им быстро собака надоедает. Но хотелось бы. Вот чтобы именно как раз приобретали собак именно для детей, потому что они воспитывают и контролировать это. Это опять-таки с помощью э, взрослых, контролировать, э, чтобы ребенок именно сам ухаживал. Это воспитывает дисциплину, это воспитывает режим. А от этого и ну, естественно доброта. В первую очередь, это доброта. Дякую. Поэтому да, надо обязательно обдуманно подходить и контролировать, чтобы собака не росла как бурьян. Дякую вам. Отже, доброта, вірність і відданість ті якості, які ми, люди, можемо навчитися у наших чотирилапих друзів.